И вы на канале Сергей Пекин. Мы сегодня играем против Roblox. Видите, у меня лагает, у меня ну вообще, о, все вроде отлагало. Ой, плагиат вышел. Тоже ютубер. Мать мой мужик. А я думаю, мать моя женщина. Ну, блин, лаги жесткие из-за того, что я снимаю видос. FPS мало. Как вы видите, до достает максимум. Это пишет Макс Рус, а я с ником Гэнфилд. Ну, кто хочет, можете добавлять, если вы играете в эту игру. Можете добавлять меня, друзья. Я ссылки в описании напишу. Мне удобно играть, когда снимаю. Просто лаги бешеные. Мне стало больше подписчиков чисто из-за того, что я подписывался в заимке. Вот такой хитрец. Ой, попал. Надо храпаться. Сейчас реагирует, придет. Меня убили, ну блин, конечно. О, марионетка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Может вы... Да блин, еще один сужаюсь. Офигеть, он за набор присоединился. Говнюк. Да, немножко вперед. Но вы можете, кто хочет, добавлять в друзья, один на один сыграть. Просто сейчас лаги не по-детски. И поэтому я вялая. Откуда 100% не прямо. Может быть, или может быть прямо. Я не знаю. Текс. Опа, на, сейчас там будет. Блин, я его упустил. Я упустил его. Что это стоит? Посмотрим новости. Так, я его убил. Мистиконы идут по телевизору. Лаги, вот непонятно, когда ты его убьешь, когда нет. Ой-ой-ой, как мало FPS, мало FPS. Ой-ой-ой, завагало. Блин, завагало, что делать? Конец раунда. А, все, отвагало. Много сообщений. Очень много сообщений.
ждем. 9:11. А чисто из-за того, что мы типа такие kill me please. Хотели свои скины показать, покататься. И еще я скажу, я оставлю свой ник в описании, но ссылку не буду оставлять. Я не умею оставлять ссылку. Ну, а вы можете, вот кто играет, можете меня добавлять. Можете меня добавлять, мы можем потом играть. Для меня это, в принципе, будет нормально. Ну, наверное, на этом буду заканчивать. Всем удачи, всем бай-бай.